деревню. ой ой ой, -ой, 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 -ой. А Я себе снимаю Олечка и одни. Я всегда всем передаю, вот, чтобы чуть-чуть хоть немножко нас понимали. Авдеевки, с Бахмута, слуга. А, ну, а никто, в... ж не, а никто понимает. не? понимает Западная Украина нам кажет: вы выучайте украинскую Мову кажут. Слышь, у нас когда все идут э, на Майданы, кажут: будем бороться с коррупцией. Понял? Корруп... Угу. Как только все это проходит, у нас потом начинают рассказывать. Э, что надо, оказывается, размовлять на украинской мове. Ну. ну, знаете, я тоже жила там, ну, в Донецкой области, потом замуж. Ну, вы с, Авде... вы с Авдеевки. Да. Нет, я просто сейчас вот. Все ну, разбито, да. ничего да. нет. Угу. Но зато ну... главное, выучить и треба украинскую мову, и тогда все, как будто у нас я тут Я учила, получится. я была отличница, и сейчас я ни русский, ни украинский, ничего. Ну, я не могу, я сейчас не могу перевести. Понимаете? Ну, память в, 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 в Авдеевке все разбито. Все, там жесть. Жесть. Все и разбит. как и как туда возвращаться у вот тебя? А хочется все равно. А хочется. Понимаешь, глянешь на фотографии, там пришлет какая-нибудь подруга. И все. И тебя накрывает. Понимаешь? Как не в гостях не хорошо, но дома лучше. Ой, так, ладно, не падаем мы духом. Все, а равно, все да. будет хорошо, да? Можешь же кончится этот безлад. Куда мы денемся? Да, поедем все, домой. Давайте, да. да. Мы, еще, мы еще молодые, мы еще да, молодые. Все еще у нас, да. так, украинские анголята. Все, пока. 16 только, ну что, это Давай, еще да. не порезает. Все. Людина с Авдеевки пришла за вещами. И рассказывает, что все разбито. Дома нет, квартиры нет. И тут мы никому не нужны. Никому. Живет ради дочери, ради внука. Ну и ходит вот по гуманитарным таким, бачите, фондам, хабам. Где-то что-то, бачишь, что одяг, то трошки ежи, то еще что -то дадут. Вот так вот. Но самое главное, будь патриотом. Да, держава за нас дбает, за нас, переселенцев. Сподіваємося, що все буде Україна, але тільки треба подолати ворога основного, це чиновника, корупціонера. І тоді все буде Україна. І тоді ми точно побідімо.